Вы не поверите, но этот французский бульдог не храпит. И это только первый из 5 фактов о Чопе, которые удивят даже опытных владельцев. Все знают, что бульдоги должны храпеть, но наш Чопа – исключение. Он почти не издает звуков, только если очень неудобно ляжет. Кроме того, он абсолютно здоров. Мы ходим только на плановые осмотры и прививки. Но самое интересное, этот приземистый парень – настоящий спортсмен. Он невероятно активный и азартный, обожает гонять мяч и ловить неуловимое яйцо, да, он лучший друг и настоящий компаньон 24/7, он готов к прогулке, сну, путешествию и обеду. Но есть кое-что, что заставляет его грустить – одиночество. Он тут же бежит к окну и высматривает нас. Хотите видеть ежедневные приключения этого самого тихого и азартного бульдога? Хотите узнать, как мы воспитываем такого необычного французика? Подписывайтесь. Здесь мы делимся всеми секретами, чтобы ваш питомец был таким же счастливым и здоровым.